Украинская хирургия в условиях реформирования системы здравоохранения и проведения АТО. В областной клинической больнице прошел семинар для хирургов Украины. Его проведение сегодня более чем актуально и необходимо, ведь, к большому сожалению, число пострадавших от боевых действий все еще остается на критическом уровне. А перед украинскими хирургами ежедневно возникают все новые задачи, которые им необходимо решать. Что обсуждали на встрече главные хирурги страны, расскажет Дарина Шпортко и наступила на путь реформ, в их числе и здравоохранения. Правительство уже реализует ряд законопроектов, которые кардинально меняют подходы к оказанию медицинской помощи. Актуальным остается вопрос внедрения страховой медицины. Начальник управления здравоохранения Одесского облгосадминистрации Вячеслав Полясный рассказал, как проходит реформирование в Одесской области. Что касается нашей области, то мы сегодня пересмотрели многие вопросы по экономике наших лечебных учреждений и нашли возможность реализовать некоторые проекты. На мой взгляд, очень важное для жителей Одесской области. Это как и проект по лечению острого инфаркта миокарда, который сейчас успешно работает. Сегодня в работе еще несколько проектов, которые как раз исключительно исходя из рационального использования тех средств, которые мы получаем по медицинской субвенции, позволят нам ну, повлиять на качество оказания медицинской помощи в нашем регионе. Одесская область последние 3-4 года занимает одно из ведущих мест в рейтинге, в рейтинге отношений. Показатели смертности от ургентной патологии у нас значительно ниже, чем в других областях, города, в других областях Украины. Ну, кроме того, у нас в областной больнице высокотехнологические различные операции производятся». По словам специалистов, сегодняшняя ситуация в стране, в том числе война на востоке страны, расставила новые приоритеты в области хирургии. По словам главного хирурга страны Александра Усенко, такие встречи ⁇ это положительный опыт обмена знаниями, что позволяет гораздо быстрее решать поставленные задачи и проблемные вопросы. Сама жизнь заставляет нас искать новые подходы к той ситуации, которая есть сейчас в стране. Я думаю, что никто не был готов к такому событию, что мы будем жить в условиях войны, что будут привозить молодых ребят с тяжелейшими военными травмами и людей, хирургов. Сама жизнь заставила учиться этому. Но я могу сказать по опыту своего учреждения, по поводу общения с другими коллегами, люди достойно выходят с этой ситуации и достойно справляются со своими обязанностями. Боевые действия на Востоке ставит совершенно новые задачи и заставляет хирурга смотреть на лечение многих процессов хирургических, прежде всего раневых, совершенно по-новому. И поэтому врачей надо готовить, надо делиться опытом, надо рассказывать о новых подходах, тенденциях. И вот как раз сегодняшняя конференция и нацелена на то, чтобы у нас произошел сегодня обмен опытом. Медики утверждают, опыт 2 мая показал, что гражданские медицинские работники не имеют опыта военной полевой хирургии. Именно эти знания нужны специалистам для того, чтобы спасать жизни людей в условиях проведения АТО. В настоящее время проводятся занятия по военно-полевой хирургии. Мы перенимаем опыт у военных э, хирургов, проводятся занятия по оказанию хирургической помощи при массовом поступлении пострадавших, проводится цикл лекций по военно-полевой хирургии. И э, мы вот в течение буквально полугода наши знания значительно пополнились.